Охренеть. Ебать. Пізда, блін. Що? Ну, наразі нічого нема, але буде мати на увазі, так. Ти пиздець. То тобі піздець. Так. Пиздец, блядь, Ты чё, ремень застёгнут? Застегнутый был! Ой, блядь, сука! Ой. Бродяга, по жизни холостой ему не надо. Жизнь золотой, ах, это свадьба. Ёбаный рак, нахуй. Ёбаный рак, нахуй. Регистратор, есть, сука, есть, нахуй. Пиздец. Количество автомобилей ограничено. Дженсер, Шевроле, Круз, 6. Был из квартиры фигурантки на драгоценности только на 136 миллионов рублей по минимуму. Ничего не получается без гарантии. Только ни хрена себе. Блять! Блядь. Все, я приехал, засадил, блядь. Козёл, блядь. Лагоспен.
красный, ну, блядь, господи, я уже вижу этот поворачивает, а этот едет. Блядь, Жень, надо въезжать. Все, вот они и встретились. Ты тихо, Ёб твою мать! Ёбаный. Регистратор паузу поставил. Да вон, менты видели все. А чё, он не увидел, что, блядь? Я хуй его знает, блядь. Я говорю по-большому, как бы сюда. Ну давайте это обсудим, спросим у нас. Бюджет еще 1,5 года. От 16 декабря 2011 года выдано Федеральной службой по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Без возрастных ограничений. Рекламная служба DFM. Телефон в Москве 8 499 579 77 29. Блядь! Об этом знала вся школа. Блядь! Кто виноват? Ебать, сука! Охуеть! Все. Объехать можно? Блядь, дебил, куда ты, сука, поворачивал? Ебанулся! Блядь! Ебанулся! Вовремя, Ромка, ровно.